Один стилист одевал и Бихтер, и Сейран, и это только верхушка айсберга. Вы даже не представляете, какие модные тайны скрываются за кулисами самых популярных турецких сериалов. Кто из героинь копировал стиль собственной актрисы? Чей гардероб менялся так стремительно, что зрители не успевали считать наряды? И какая героиня умудрилась выглядеть безупречно даже спустя 10 лет после выхода сериала? Друзья, сегодня мы разберем по косточкам стиль 5 самых эффектных женских персонажей в истории Турдизи. Я расскажу вам то, что вы точно не замечали, даже если пересматривали эти сериалы по 3 раза. Секреты стилистов, неожиданные совпадения, скрытые послания в одежде героинь – все это ждет вас в этом выпуске. Обещаю, после этого видео вы больше никогда не будете смотреть турецкие сериалы так, как раньше. Досмотрите до конца, потому что последняя героиня в нашем списке удивит вас больше всех остальных. Поехали! Вот смотрите, какая картина вырисовывается. Дефне из «Любви напрокат» в 2015 году – это одна эпоха. Эда из «Постучись в мою дверь» в 2020 году уже совершенно другая история. Джейлин из «Приговора» в 2021, Сейран из «Зимородка» и Девин из «Семьи» в 2023, и снова все иначе. Каждая из этих героинь как будто стала зеркалом своего времени, отражая модные веяния конкретного года. А если заглянуть еще глубже в легендарный сериал нулевых, разница становится просто ошеломляющей. Вспомните героинь Аси, «Запретной любви», Эзеля, там совершенно другая эстетика, другие силуэты, другая палитра. И в этом вся прелесть – наблюдать, как из года в год турецкий экран менял модные правила. Но какие именно героини задали самую высокую планку стиля? Сегодня мы вспомним 5 самых стильных женских персонажей в истории турецких сериалов. 5 героинь, 5 абсолютно разных подходов к моде, 5 образов, которые запомнились зрителям не меньше, чем сами сюжеты. И начнем мы с той, чей гардероб менялся так же стремительно, как и ее судьба. Сейран из «Зимородка». Это, пожалуй, самый яркий пример того, как одежда в кадре рассказывает историю без единого слова. В первом сезоне перед нами простая девушка из Антепа, которая приехала в Стамбул и еще не нашла свою внутреннюю силу. Ее наряды полностью это отражают. Незамысловатые, скромные, приятные глазу, но без вызова. Она не выходит серой мышкой, однако на невестку могущественной семьи Кархан тянет с огромным трудом. Одежда словно говорит за нее: «Я здесь пока чужая». Но стоило наступить второму сезону, и все перевернулось с ног на голову. Повторная уже настоящая свадьба с Феритом, новые амбиции, осознание собственного статуса, и Сейран буквально расцвела. Наряды стали ярче, смелее, интереснее. В них появилась та самая уверенность, которой так не хватало раньше. И вот что особенно любопытно. Во втором сезоне образы Сейран составлял тот самый стилист, который в свое время одевал легендарную Бихтер из «Запретной любви». Совпадение? Вряд ли. Это был осознанный выбор, и результат говорит сам за себя. А третий сезон преподнес настоящий модный фейерверк. Вначале мы видим свободную Сейран, которая путешествовала по миру. Ее гардероб кричит об этом на весь экран. Летящие ткани, свободный крой, яркие сочные цвета. Каждый образ дышит легкостью и радостью жизни. И от этих кадров невозможно оторваться. Позже, когда героиня вновь сближается с семьей Кархан, наряды становятся более сложными и составными, но ни на секунду не теряют своей притягательности. Можно сколько угодно ругать зимородок за сценарные провалы, и многие это делают совершенно справедливо, но вот что невозможно отрицать. Художники по костюмам и стилисты этого проекта отработали на все 100. Для каждого персонажа был создан стиль, который точно отражал его внутренний мир на конкретном этапе жизни. Это не просто одежда, это визуальный язык, и на этом языке Зимородок говорит безупречно. Однако следующая героиня нашего списка сделала ставку совсем на другое. «Постучись в мою дверь» – сериал, который с первого кадра заявил о себе как летняя история, и несмотря на все драматические повороты, он таким и оставался до самого финала. Именно поэтому стиль главной героини Еды – это взрыв красок, легкость тканей и ощущение бесконечного лета в каждом кадре. Даже зимние образы Еды всегда имели какую-то особую изюминку, яркий акцент, который не давал картинке стать скучной.
Второй сезон в плане стиля – это вообще отдельная история. Летние краски, летящие материалы, свободные силуэты и эти фирменные кудряшки Ханды Эрчел, от такой картинки буквально невозможно оторвать взгляд. Каждый выход Эды на экран превращался в маленький показ мод, и зрительницы по всему миру бросались искать похожие вещи в магазинах. Если говорить совсем честно, стиль Эды порой балансировал на грани. Некоторые наряды были слишком уж откровенными и вызывающими, и это точно подходит не каждому вкусу. Но если отбросить субъективные оценки и посмотреть объективно, отрицать невозможно. Чувство стиля у этой героини было, и было мощное. Эда знала, как выглядеть так, чтобы запомниться, и с этой задачей справлялась блестяще. А вот следующая героиня доказала, что стиль может быть безупречным даже спустя годы. Дэфне из «Любви напрокат», героиня, которая одевалась так, что завидовали все. Для 2015 года ее образы были на острие моды, каждый наряд продуман до мелочей, каждая деталь на своем месте. Сейчас, если честно, многие из этих луков выглядят уже старомодно, время делает свое дело, и тренды не стоят на месте. Но вот что удивительно, даже спустя почти 10 лет нельзя сказать, что Дэфне одевалась плохо, совсем наоборот. Все вещи сочетаются между собой великолепно, аксессуары подобраны идеально, обувь всегда в тему, прическа завершает образ как последний мазок на картине. Это тот случай, когда мода может устареть, но вкус и умение собирать образ никогда. Дэфне стал доказательством простой истины, продуманность не имеет срока годности. Однако следующая героиня пошла совершенно другим путем и сломала все привычные правила. Дэвин из сериала «Семья» – это, пожалуй, самый нетипичный стиль во всем нашем списке. И именно этим он так цепляет. Здесь нет классической сериальной элегантности, к которой все привыкли. Вместо этого необычные фасоны, неожиданные сочетания, смелые уличные нотки, которые переплетаются с утонченной женственностью. Стиль Дэвин – это стиль реальных модниц 2023 года, перенесенный на экран. И здесь невозможно не сказать о Сиренай Серекая, актрисе, которая подарила Дэвин не только талант, но и, судя по всему, собственный гардеробный вкус. Стиль героини поразительно похож на то, как Сиренай одевается в обычной жизни, те же дерзкие сочетания, та же любовь к нестандартным решениям. Получается, что Дэвин – это не просто персонаж, а модный альтер-эго самой актрисы. И этот прием сработал безотказно. Зрительницы влюблялись в стиль Дэвин с первых серий, но финальная героиня нашего топа удивит вас совсем другим подходом. Джейлин из «Приговора», адвокат. Ее гардероб говорит об этом громко и уверенно. Разнообразные пиджаки, юбки-карандаш, идеально скроенные брюки, стильные сумки. Каждый ее выход в кадр напоминает страницу из каталога деловой моды. Но при этом ни один образ не выглядит скучным или шаблонным. В каждом есть та самая искра, которая отличает просто хорошо одетую женщину от по-настоящему стильной. Для тех, кто каждое утро мучается перед шкафом, думая, что надеть в офис, стиль Джейлин – это готовая подсказка на каждый день. Серьезно, можно брать и повторять, деловой дресс-код еще никогда не выглядел так вдохновляюще. Но что по-настоящему покорило зрительниц, так это домашние образы Джейлин. Вне работы она появлялась в чем-то невероятно комфортном и уютном, и от этих кадров хотелось немедленно закутаться в мягкий свитер, устроиться на диване и просто наслаждаться жизнью. Два стиля одного персонажа, и оба безупречны. Вот такая пятерка получилась. Сейран, Эда, Дэфне, Дэвин и Джейлин. 5 героинь, 5 совершенно разных историй стиля, и каждая из них доказала, что одежда в кадре – это не просто костюм, а полноценная часть повествования. Кто-то менялся вместе со своей судьбой, кто-то ломал шаблоны, кто-то задавал тренды на годы вперед. А теперь вопрос к вам, дорогие зрители. Чей стиль из этой пятерки вам ближе всего? А может, ваша любимая стильная героиня вообще не попала в этот список? Напишите в комментариях, кого бы вы добавили, и давайте устроим настоящий модный спор.